Меня зовут Дмитрий Базилевский. Сейчас основное место моей работы это Федерация баскетбола Киева и баскетбольный клуб Авангард. Занимаюсь я развитием баскетбола и взаимодействием между тренерами. Это такое как бы, общее название такое. Но смысл понятен, что главное развивать баскетбол и постараться добиться того, чтобы тренера не сидели между собой в каждой своей комнате, а чтобы общались как можно больше, делились и получали какие-то новые мысли, знания и сами и сами может быть что-то придумывали. Это то, что касается меня. Но если из прошлого, то я играл в сборной, я играл несколько лет, наверное около 12 лет играл за границей за разные клубы, потом заканчивал в Южном в химике и после химика я закончил игровую карьеру карьеру игрока и продолжил всю тренерскую работу был ассистентом у Звезда Митровича, может вы знаете такого специалиста сербского, и затем работал уже главным тренером. И один сезон у нас был, я работал главным тренером, о, главным тренером помощником тренера э, сборной команды Украины. Вот. И хочу представить, кто будет со мной вместе работать. Я не знаю, даже кто, кто интереснее будет рассказывать. Мне кажется, что у Игоря будет все получаться намного лучше, потому что он их занимается и готов ко всему, и именно с мячом больше работает. И хочу представить вам это Игорь Харченко. Самый, это игрок, который, естественно, играл за сборную, играл за границей много. И самое главное достижение – это 11-кратный чемпион Суперлиги. Представьте, человек 11 раз выиграл чемпионат Суперлиги, в разных командах. Это значит, что там, где он, значит, там победа практически. Хочу посоветовать всем игрокам в любом возрасте, любому тренеру, задайте этот вопрос. Если вы выполняете какое-то упражнение, вы не понимаете, для чего это упражнение нужно, нет смысла, если вы не знаете, что я с этим упражнением пойду выше. Нет смысла делать это упражнение. Давайте. Давайте, давайте, давайте! Это, конечно, шуточно звучит, но для тренировка должно быть хороший знак, что люди невнимательны на тренировку. Готовится. Оп! Хорошо. Жите вот сейчас. Чуть Шири, шире, плечи, Пониже стали. Здесь все расслаблено. Не надо руки. Сейчас работают ноги. Здесь все расслаблено. одни ноги работают. И пониже сядь хорошо. Ух ты! Класс! Браво! Да.

Вот эти чудеса постарайтесь с самого начала убрать, когда вы придумал вот вот постарайтесь убрать все эти моменты, когда вы хватаетесь за руку. Когда вы игру бросаете, вы стараетесь дергать рука. Старайтесь с самого начала. мяч не на это. Не палите никаких технических, все ерунда. Тихните. Так писить не ползайте, вот сменила точно. Я раз запалил все нормально. Я бы не запас. Это уход от вашей защиты. Вы просто ленитесь, вы не хотите защищать А вы думаете, что вы слишком умные и раз запалить. Attempt to adjust your dial. I'm transmitting live with the hardcore style, fresh new kicks in the all-star glow. I'm up in the mix, this Paul Large Pro, straight out the gate with the fabulous track and my devastating rhymes get the platinum plaque for the underground world. Every street and borough, even out of state, Large here to reach new levels. No doubt came from out the dungeons of rap, making use of the brain. That was under the cap. Used to dig some games that was from my rack. Was out on vacation, but now I'm back with the stick, drive and dive. Gotta be live, breathe life in the speaker, and try to revive. This game cast is laying under the fold. i am always rain. Cause I'm from New York and I'm quick, quick, radio active. R radio active. Тут для того, чтобы Удар и тут уже у тебя, правильно? Давайте пробуйте. Но если вы вот именно изнутри вы не желаете от тренировки что-то получить, то тогда как бы вы не работали, как бы вы не пыхтели. Но если у вас там оно может, ну, надпись, может быть, надпись, внутри вы не хотите. А, поверьте, это 100% с каждой тренировкой вы становитесь сильнее. Вы сегодня отжались 10 раз, завтра 10 раз. Это уже 20 за месяц, там тысячи раз получится. И вы станете сильнее по-любому. Если вы не верите, то поверьте мне, мы только тренировками мы стали такими, какими до сих пор еще бегать. И только тренировки, я, смотрите, я вот как эти ребята все русские, мы приблизительно одинаковые. И таланта у меня было намного меньше, чем там сейчас у ребят, которые вот вы. Потому что у вас много возможностей, вы много можете видеть, много можете учиться. Я имею в виду, опять же, тот интернет. В вашем возрасте, в этом, то потом, когда вы будете уже более взрослее, это практически будет невозможно исправить. Это я знаю по себе. Когда меня тренер учил водить правой рукой, он говорил, води левой. Я попробовал левой, а мяч там куда-то упал. Я думаю, я буду только правой водить. Пятая точка, там, боком, как-то там, Передал. Да. И когда я пришел в команду мастеров, опытный игрок посмотрел, что я вожу только правой рукой, он мне закрыл правую и сделал из меня мастер. Потому что левой рукой я, к сожалению, не мог работать. Это уже в команде мастеров. И мне пришлось по 4, по 6 часов в день отрабатывать левую руку. Но это очень тяжело. И мой совет вам, вот с этого возраста начинаете работать правой рукой, левой рукой. У это у вас были одноименные руки. Тогда когда в баскетболе в игре у вас не будет э, защитников, соперников для ну, вас, э, защитник будет знать, какую вам сторону открыть, что с вами сделать, чтобы вы не пошли. Сегодня мы в детском лагере, в детском баскетбольном лагере провели мастер-класс с игроками, с девочками, с мальчиками. Мастер-класс по технике ведения мяча, мастер-класс по передаче, по правильному бегу, чтобы ну, этот мастер-класс больше для тренировок, чтобы они что-то для себя сделали какие-то замечания, что-то для себя новое увидели. Ну и для будущих баскетболистов, чтобы они могли не делать в своем возрасте ошибки, а учиться правильно бегать, правильно водить мяч, правильно передавать мяч, правильно бросать. На самом деле, получаю всегда огромное удовольствие от работы с такой компанией, с тинейджерами, вот 10-15 лет. И смотришь на глаза людей, они молодые, все впереди, это просто бомба. То, что как они готовы, это ну, другой вопрос. Мне кажется, что ребята, с которыми я работал, сейчас был в возрасте, думаю, 12-13 лет, ну должны уметь что-то немножко больше и физическая подготовленность должна быть тоже немножко лучше. Как мне кажется, может быть потому, что я ну, вот совсем недавно работал с американскими детьми такого же возраста и видел, что можно быть сильнее в этом возрасте. И тут дело не в национальности, дело не в месте проживания. Здесь просто нужно всем понимать, что можно этим детям давать нагрузки немножко больше, чем они есть сейчас. И особенно, вот я говорил, то, что касается работы со собственным весом, это можно делать в любом возрасте, так что вот такие впечатления, не знаю, мне очень понравилось, я доволен и очень позитивно. Я вот, віддачу цих ребят. Це дуже важно для, для тренера, для будь-якого который работает працює з Сегодня Сьогодні проводився семінар у всьому місті. Мені дуже сподобалося, тому що тут, по-перше, були двоє відомих тренерів, які грали, та вони нам показали багато чого цікавого. Мені дуже сподобалося, адже я отримала багато нових навиків. Тому це буде перше тренування, завтра також буде тренування з цими людьми. Тому загалом мені дуже сподобався той семінар. Була дуже цікава тренування, і нам все сподобалося. Ми багато що. Нового знали і нам це пригодиться в даніші дві. Ні, тренування дуже сподобається, корисного для себе, одним словом, все.